Через 300 метров камера контроля скорости. Да. Плохие условия приема. Очень высокий, где-то, 5 метров приблизительно, да, потолки, вот так, я не помню. И вот на таких проволоках, ох ты ж твою мать! Юмор ФМ и клуб веселых и находчивых Мы начинаем. Я только успел с окошка высунуться, посмотреть. Не знаю. Я не знаю, будет ли тут какой-то переход. Ну, давай, если увидишь какой-нибудь ближайший переход или где можно перейти, какое-нибудь подобие, там около него и останавливайся. Главное, чтобы мы не проехали друг друга. Ну, да. Вот у меня уже 52-й, у них 46-й. Ну, я понимаю, ну у вас все хорошо.
Ну, я имею в виду там бабушка, собака, все. Просто спрашиваю, интересуюсь. Оба, смотри. Чуть-чуть. Заявил в случае дебатов с другим кандидатом Владимиром Путиным, он спросил бы у него, не хотел бы он уступить дорогу молодым. Единственный вопрос, который меня интересует, я... Чё дым, почему дым? Ёбаный в рот, блядь! Ёб твою мать, нахуй! Ёбаный в рот, блядь, а! Какая же? Вот как-то сейчас. А ты сам скажи. Скажи, скалолазная. О, бля! Ни хера себе! Вот, грузовик в автобус врубился. Охренеть. Вон, видишь, вот какая авария, вон прямо у тебя вон спа.